Что еще очень примечательно в отношении Запорожской Сечи, это то, что они находились в зоне так называемого Великого Луга, то есть Днепровских плавней. Каждую весну Днепр разливался настолько, что приобретал черты современного Каховского водохранилища, и примерно в тех же самых границах. Но как только убывала вода, то появлялись острова, изменялась конфигурация берегов, и всякий раз после весеннего половодья конфигурация берега менялась. И иметь постоянный стационарный объект в таких условиях было очень и очень невыгодно.